Всем привет, с вами Golden Pro и, и, и Вова Чернуха. В общем, и мы сейчас продолжаем снимать Hunter Геймс на сервере Крис Сталикс. И да. вот уже начало. О, о, тут хорошо, что такие... Смотрите, не надо ломать через... Блин, на... что за хрень меня выкинула? Э -э, очень мало игроков было. Голосуем за карту холлида Я проголосовал за Холидэй. Ну, в общем, мы с вами продолжаем это видео. Зап... Вот это видео я записываю буквально после первой части сразу же. Блин, ну, ну главное, чтобы холидой было, потому что она холидой, и мы долго придержимся. За холидой а... уже 7 игроков. За холидой 7 игроков. Да, ты же уже тоже более-менее холидой карту знаешь. И так знаю. Да, да по-любому будет холидой прошлый раз меня убили, а Чернуха продержался до двойки лучших, а его убили. Так бы, если бы он выиграл... Ну, у того чувака был алмазный меч, а так бы он выиграл. Так он, мне, конечно, меня зельки отравления кидал, и у меня бы, ну, довольно-таки сильно у него зельки были. И у него еще алмазный меч. у него там, по-моему, осталось... Ну, почти не осталось. Как если бы еще один удар успел сделать, я бы, вроде бы, выиграл. Но у меня не было всего-то точно поджигали, Но все равно... А, нет, для этого получилось, конечно. А, ну да. Блин, я... Но... А, а я тут, а я тут мини паркурчик прохожу. А, а. Блин, вот повезло тому чуваку, что он нашел золотые яблоки. Если бы у него не было золотых яблок, бы... А ты знаешь, что он его. А ты знаешь, что он их не нашел?

Чтобы было? Э, лол. Блин, это вообще реально. Я за парк... Я уже даже перепаркуривал. Нажимаешь двойной прыжок и паркуришь. Какой прыжок. Двойной. двойной прыжок нельзя, нельзя. Упс, а, а, двойную скорость и прыжок. Холидей, ура! Ура, холидей! Да. Карта, холидей. А пока мы это

Так, надо взять хоть что-то из сундука, ну хоть что-то, блин. И блин, хотя бы еду успеть войти, и тогда все нормально. Ну да. Потому что с саможием при бронй мы сможем вообще не поставиться. То есть прикол так сейчас с железной мечты. А ч я листву лома? Вот это уже пак!

Я есть, я убил, я убил одного чувака, я убил одного чувака, у меня 10 монет. А он застрял в ловушке, он в ловушке застрял. Я. А у него не было вещей, откуда? Да. А я за чуваком плыву, он даже это не подозревает. нашего нашего голода хватило запаркурить. я помню где сундучок нашел в, в машине отлично ботиночки аж двое ну, за мной чувак бежит а я за чуваком а за мной чувак с мечом не надо за наш чувак желеген ну я короче да <говорот> я вижу сундук главное чтобы до чего не собрал

Чувак, а, а ты где? Без экрана это был огромный. Я сейчас э, лечу к тебе. Меня слили во второй серии вообще быстро. Крана я не вижу пока. Но зато. Мне сейчас тоже солью, у меня еды нету. Я тебя вижу! Свер, я сзади тебя, только ты меня не видишь. Ну, где... <coughs> а Посмотри на колесе. Есть ли там где-то сундук? На колесе? Да, там огромный. Только там где-то чувак был, я его видел. Я да, там эндер... да, там Там два Эндерсундука. Эндер. Это... Тут два. Тут два сундука, тут два сундука. Тварь! В одном из. два сундука. Да, ты знаешь, что там? В одном из них Golden Apple. В вендер-сундуке. В одной... Вендер наверху на самом. А, а куда ты знаешь? Ты ж, ты ж можешь... Я именно в Эндерсундук сундук могу посмотреть, я в обычный не могу. А тут двойной обычный сундук и Эндерсундук. сундук я вижу, я вижу кольчугу и этот. А ты разве живой? А ты ж не обязательно, когда призрак э -э ты ты и Ну, в общем, неудачно а у нас. Я не понимаю, я не понимаю, каким образом Короче, эту я, наверное,